Так, куда я заехал? Надо посмотреть. В лес заехал. Зомби! Тормозить! Ёпарасоте, сколько тут машин! Блин, они окружили машину, я никуда не выйду. Надо выходить и расстрелять этих зомбарей. Так, где мой автомат там? Так. Ну, сейчас вы получите, гады. Не трогайте мою машину! Нате. Так, получите, тварюги. Не трогайте мою тачку. Так, мне надо доехать еще где-то 50 километров до города. Так, надо ехать. Но сначала надо убить этих. Так, надеюсь, тут не так их много будет. Интересно, что тут есть? Так, надо обыскать все. Но сначала надо переубивать этих зомбаков. Ну, сколько этих зомби здесь? Откуда их столько много? И почему они здесь? Так, может тут какая-то штука есть? Или база выживших, что они пришли сюда много так? Сколько их здесь? Их не слишком много сюда пришло. Надо разобраться с ними побыстрее. Я вижу дома. Так, надо пойти в дома, может там что-то будет. Ну или зомби, которых надо перестрелять. Сколько этих зомби здесь? Интересно. Надеюсь, немного. Так. Забор сломан. Так, в доме есть что-то? Надо посмотреть. Так. Не, не хочу. Вдруг там какой-то зомбики большой, который нападет на меня резко. Так. Ну реально, почему их так тут много? Что тут происходило? Что тут произошло, блин? Я вижу там магазин, может там будет оружие, еда, или вообще вот, или бензин. Надо найти что-нибудь там. Так, ай, они еще ползают? Вы издеваетесь? Сколько их здесь? Так, ну кажется, я почти всех убил, или... Но я еще не знаю по дороге. Так, в дома надо будет зайти. Так, что там в домиках? Не хочу. То вы умрите. Так. Ладно, я, кажется, всех убил. Ладно. Пойду, и если там будет зомби, задавлю их. Нет, не всех убил. Я еще вижу зомби. Ну, сейчас мы их задавим. Так, поехали. Так, как тут сложно ехать. Столько трупов и машин. Там немного зомби. 3 зомби. Но мы еще не, я еще не знаю. Дальше зомби будут. Нате. Ай, я в машину врезался. Эвакуатор в роте. Занесло, блин. Тормозить надо, тормоза. Блин, топливо кончилось. Не съеду отсюда никуда. И патроны начинают кончаться. Надо найти будет патроны. Так. Ну сейчас пойдем проверим магазин этот. Так. Надеюсь, там будут патроны или оружие какое-нибудь. Или... Ну только не зомби. Простреляем. Что тут есть? Так, ничего. Да, это ничего полезного для нас. Так. Надо дальше идти смотреть. Сейчас пойду. Это заправка. Надо было... Нет, тут бензина не будет. Я вижу бабак. Его слили. Даже ничего нет. Так. Что тут происходило, интересно? Больше всего мне это. Да вы издеваетесь. Я их столько перебил. И они еще и приходят. Я забыл в своей машине патрон. Надо будет найти топливо и заправить. Вот сейчас возьмем патроны и поедем. Еще? Да откуда они здесь появляются? Так, надо посмотреть. Так, на. Так, получить. Получить. Вы мне надоели. Слишком хлопот с вами. У меня так патронов не останется. Да вас немного, слишком. Вы вообще с ума зомби сошли. Откуда вас столько? Надо быстрее их убивать всех. А я считаю, что это лес. Еще в лесу могут быть зомби. Вообще лучше здесь не находиться больше. Чем быстрее найду топливо, чем быстрее отсюда уеду, чем быстрее лучше будет для меня. Так,
Получите. Да сколько вас здесь? Понятно, кто-то был в машине, его заразили. Так, умори. Патроны, патроны! Я заметил патроны. Так, возьмем немного патронов. Сейчас надо будет. Или нет? Это да, патроны, патроны. Вот они. Под колесом, тут, под баком. Так. Так, сколько там патронов? Нормально патрончиков. Так, ладно, надо идти дальше. Сейчас возьму. Еще пришли? Да вы надоели. Сколько вас здесь? Не слишком много последнее время. Это что было? Это что тут было? Город, блин. Почему их тут так много? Ладно, больше нельзя такие места. Что будет в городе? Или в городе их нет? Надеюсь, нету их. А если они есть, то я не знаю, что нам делать. Дорогу завалило. Надо будет объезжать. О, патроны. Так, надо взять их. Так, ладно, возьмем. Так, аптечка. Ладно. Она мне сейчас не нужна. Ладно, пойдем дальше. Еще? Не показалось ли там опять какой-то зомбак большой? Надо расстрелять их всех. Ну, получите. Так и знал. Надо бежать. Так. Бежим. Зомби? Они идут из леса. Блин. Сколько их здесь? А что в городе реально будет, если они там? Если... Как там выживают в больших городах? Если в таких лесах маленьких столько мертвецов бегают. Надо срочно будет расстрелять их. Я не понимаю, как тут люди выживают. Они паразиты эти. Надо расстрелять их быстро. То они быстрые слишком. Надо будет найти какой-нибудь танк. Войну надо будет поехать. Но я больше не знаю, что мне делать тогда, если там не будет танка. Вот я найду по пути. Но вдруг он будет без снарядов там. Потому что нам очень нужна какая-то машина, которая расстрелять этих тварей. Потому что уже надоело. Невозможно здесь жить. Невозможно. Слишком. О, патроны. Так. Патрончики. Еще пришли? Да сколько их в этом лесу? Надо быстрее найти топливо где-то и уезжать отсюда. Потому что я так долго не продержусь здесь такими темпами. Их столько здесь. Они просто прут и прут. Почему их? Они не как в прошлой деревне. Почему их так много? Когда я приехал, почему их тогда мало было? Сейчас их как будто их какая-то машина создает. Не знаю что. Но это уж что-то произошло. Так. Как раз отсюда они пошли. Ну, не сомневаюсь, 50 километров они должны идти до нашей деревни. А на город тоже. Тогда в городе не похуже ситуация стоит. Если это так, то я лучше не хочу соваться тогда в город. Ну ладно, придется рисковать. Патроны я еще нашел. А да опять вы? Да сколько вас здесь? Мне кажется, не надо больше никуда идти, надо просто проходить мимо них. Но не могу я так сделать. Они меня заметят, нападут, если бы я им не дам. Прыгают, бегают, надо расстрелять полностью этих тварей. Но зато у нас будет чистый лес. Может, тут дрова будем собирать какие-нибудь, деревья рубить. Ну ладно, хотя бы одна хорошая новость. Но зомби, я думаю, сюда меньше будут. Надо забор будет тогда поставить в этот лес. Потому что я почти, наверное, всех убил здесь зомби. Или сомневаюсь, в лесу, думаю, еще будут зомби. Но в лес я не пойду смотреть, там есть они или нет. Ай. Да блин. Так, получите, зомбаки. Так. Всех положил, теперь надо вниз. Осторожно спускаться вниз. Так. Надо идти дальше. Так. Где эти зомбики? Первый этаж можно зайти. Так тут что-то. Так, тут ничего. Фух, ладно, пойдем на следующий этаж. Так. Блин!
Надо мне пацана. Надо птичку найти срочно. Так. Там патроны? Не, показалось. Подвернул патрон. Так. Так. Вот патроны. Так, надо взять их. Так, взял. Зомби лежат мертвые. Ладно, надо идти дальше. По дороге. Вдруг там что-то есть. Так, сейчас пойдем. Фух, это очень тяжелое. Надо быстрее идти, пока ночь не наступила. Уже начинает темнеть. Так. Дорога вот преодолевай. Да их нас сколько здесь? Ну что, бесконечность? Я вижу какую-то там постройку. Может там топливо будет? Точно, топливо. Так, надо туда быстрее идти, но вначале надо расстрелять мертвецов, которые идут со мной. Надеюсь, это все будет. Ой, думаю, если считать, сколько там было на дороге зомби, я не хочу знать, сколько здесь будет. Фух, ладно. Так. Патроны. Так, возьмем. Все. Идем дальше. Я уже вижу эти глаза зеленые. А что их так много? Я думал, что тут миллиарда будет. Или они отсюда вышли. А нет, вот уже начинается толпа зомбиков. Ну, их видно не такая большая толпа, как на дороге. Их поменьше. Интересно, почему? Может, потому что из этой штуки прошла толпа на дорогу. Так, быстренько убьем. Надо найти какое-нибудь здание. Проверить. Так. Так. Стреляем. Так, что тут? Я заметил топливо. Так, я взял его. Надо быстрее уходить отсюда. Надо быстрее. Пока зомби еще не пришло. Надеюсь, их не придет больше. Может, по дороге встречу надо бежать. Так, надо вспомнить короткий путь. Пока зомби уж точно не появились. Они уже мою машину ломают. Так, я заправлю свою машину и сразу поеду отсюда. Ладно, кажется, это конец. Я выберусь отсюда. Но надеюсь, скоро такого не будет. А если будет, я уеду оттуда вот точно. И мне надо будет найти тогда деревню такую, которой зомби не будет так много, где будет их мало. И буду просто жить легко там. Так. Так, где моя машинка здесь была? Так, ладно, проверю этот магазинчик. Я его проверял, вот. Что-то есть. Человек. Автомат. Ладно. Надо будет взять. Возьму. МКБ. Круто. Вот вроде там машина стоит. Ну, не показалось. Так, где машину оставил? Вспомнил. Ну ладно, магазин. Тут что-то есть. Так, нет, тут, который я зомби. Ладно, пойду в машину. Так. Все, надо уходить. Ну, уезжать точнее. Ладно, где мои канистры? А вот. Так, заправляю. Все, заправил. Ну, ладно, поехали дальше. Пока можем ехать. Так, поехали. Едем. Наконец-то выбрался отсюда. Больше никогда в этот лес не приеду. Врезался авария тут была. Ладно, проедем сейчас.